Но до этого ничего не знал, не зафильм. Ну, у нас вообще, как бы, да, было так, с тюнингом сложно. Нет, я вообще настраивал этот перформанс, компресс ESS прошивки. На этой машине конкретно? Да. Если можно управлять ESS. Они там настраивали, мы здесь только включали. Это какой? Месяца 2-3. Да. И прям с ним онлайне, в переписке, Да, туда, это сюда, типа. Нет, был какой-то казус, нам прислали, мы поставили, нам не понравилось, как он работает, мы опять отослали. И они прислали, и все устроили. То есть это, да,